На юге Индии в период с июля по сентябрь 2001 года люди стали свидетелями одного из самых странных погодных явлений в истории – красного дождя. То, что сначала казалось обычным ливнем, повергло их в шок. Цвет был достаточно ярким, чтобы испачкать одежду. Были и другие цвета – зеленый, желтый, коричневый и даже черный. В разгар муссона начался красный дождь, который периодически шел в течение нескольких недель. Исследователи выяснили, что вода была окрашена либо пылью, либо водорослями. Ловить эти капли на язык явно не стоило. Как водоросли могли попасть в дождевые облака? Непонятно. У ученых нет ответа.